Хотя многие считают, что это спектакль для взрослых, как ты думаешь? Ce festival, il participe, ce spectacle participe au festival qui s'appelle La Grande Retraite. Il fait partie de ce festival. Normalement, ce festival est destiné aux enfants. Mais plusieurs, parmi les spectateurs, trouvent que c'est quand même plutôt un spectacle pour les adultes. Qu'est-ce que tu peux en dire? Non, je pense que c'est un spectacle qui ne s'adresse pas seulement aux enfants. C'est un spectacle qui respecte, je crois, j'espère, la fable d'origine de Pinocchio, qui est une histoire qui raconte la vie d'un pantin, d'un enfant marionnette, mais qui est confronté à des situations assez dures, voire violentes. Mais l'auteur Collodi, qui avait écrit cette histoire pour les enfants, avait déjà exprimé cette dureté, cette violence, et je n'ai fait que que l'illustrer à ma manière. Да нет, ведь это же, на мой взгляд, спектакль, который адресован не только детям. Действительно так, потому что в этом спектакле, как, собственно говоря, я старался быть как можно ближе, практически я шел за сюжетом Колоди, за сюжетом оригинальным Пиноккио, за его историей, и рассказывается его судьба куклы, которая встречается с жизнью людской, с очень жесткими, с очень такими серьезными, суровыми достаточно испытаниями, которые действительно существуют на самом деле в жизни. И еще сам автор, когда он писал, он признавался в том, что хотя он пишет эту сказку, это действительно сказка для детей, вместе с тем он хочет показать в ней ту жизнь, которая существует и с которой сталкиваются все люди, дети и взрослые. Все-таки, когда он принимает участие в детском фестивале, он как-то может смягчает где-то что-то, или все-таки так вот, как он просто идет? Mais le fait que le spectacle a été présenté pour la première fois dans le cadre de ce festival pour les enfants, est-ce que ça vous a poussé, vous a obligé à y penser, à rendre les choses peut-être plus douces, un peu moins violentes, un peu moins dures, ou bien vous avez suivi exactement votre idée sans faire concession au fait que c'est fait dans le cadre du festival? Non, le fait que ce spectacle soit joué dans le festival ne m'a pas influencé. Mais par contre, moi j'ai vraiment fait ce spectacle en pensant aux enfants. Je pense que les enfants ont aussi finalement le droit de vivre des émotions brusques, un peu fortes, et que voilà, je pense que finalement ce sont surtout les adultes qui en quelque sorte ont peur pour les enfants. Et je pense que les enfants dans ce spectacle s'y retrouvent très bien. Я ничего не делала специального, но вместе с тем я, когда готовила этот спектакль здесь, в русской его версии, я очень много думала о детях. Я думала о том, что дети имеют право на то, чтобы знать и чтобы понимать и разбираться в каких-то вещах, в том числе и достаточно жестких, и достаточно суровых. И мне кажется, что как раз родители очень часто стараются их от этого уберечь, увести и лишают их того, в чем они действительно нуждаются. Хорошо, его обращение к взрослым, к детям, какой-то посыл к русской публике, который в спектакле шел в рамках фестиваля не раз. On peut être quelque chose à dire au public, aux spectateurs, que ce soit les adultes, que ce soit les enfants, au public russe, qui entendra et qui probablement viendra voir le spectacle, parce que le spectacle va être joué et rejoué, donc il y aura plusieurs possibilités d'aller le voir. Une espèce de message. Le message, c'est le spectacle. J'ai envie de leur dire, venez voir, ayez confiance, faites-vous une opinion par vous-même. Effectivement, ce spectacle n'est pas un spectacle doux et gentil. C'est une histoire qui est difficile, mais on rit aussi beaucoup. Je pense que
la grande bêtise du personnage de Pinocchio, parce qu'il y a une forme presque d'imbécilité comme ça, cosmique chez Pinocchio. Elle est humoristique, elle est drôle, et les rires dans la salle ont prouvé que cet aspect de l'histoire était très sensible. Ну, я могу только сказать, просто мое послание, это мой сам мой спектакль, я могу сказать, приходите, смотрите на него. Я могу сказать, обращаясь к детям, доверяйте себе, сами составляйте и взрослым тоже свое мнение. Детям особенно, потому что это очень важно. И не бойтесь того, что там действительно будут достаточно жесткие, может быть, вещи, но наряду с ними будут вещи очень забавные, смешные, потому что ведь вот глупость глупость этого персонажа, потому что действительно он таков, она, можно сказать, имеет космические масштабы. И это все, это и есть вот эта вот юмористическая, забавная сторона этой истории. И то, как зал реагирует, как он смеялся, позволяет мне думать, что это удалось донести до публики. Спасибо. И такой вот представиться, так сказать, вы смотрите программу «Культурный обмен», пусть на французском, «Культурный обмен». Смотрите «Культурный обмен», приходите на спектакль Пиноккио. Et là, on vous demande de devenir un petit peu comédien et faire de la pub pour cette chaîne, puisque l'émission s'appelle Échange culturel. Et donc, même en français, si tu peux dire juste, voilà, puisque c'est le programme Échange culturel, Культурный обмен, donc on sera heureux de vous voir au spectacle. Pour ce programme Échange culturel, on sera très heureux de venir de vous voir.